Меня зовут Вячеслав. Вот здесь вот моя палаточка. Вот он вход. Палаточка. Здесь вот моя плиточка, где я готовлю. И газовый баллончик. Вот здесь и моя палатка спальня. То есть выходим. Здесь вот мой автомобиль, на котором я приезжаю к Феодосии. Вот здесь вот столик. В хорошую погоду я готовлю столик. Вот у меня сегодня рыба, бычки и гречка с молочком. А вот это вот чайник, самовар на дровах. А это вот термоса я заливаю.